С вами зоомагазин Монокиса, и это обзор на клетку для птиц 725 краска от торговой марки Zoomax. Данная клетка просторная, отлично подойдет для содержания птиц небольшого и среднего размера. Клетка содержит все необходимое, включая 2 жердочки, 4 кормушки и поилку. Имеет выдвижной поддон. Размеры модели 40 на 40 на 89 см.